Мне говорят, что я сошел с ума. Мне говорят, что я сошел с ума. Что в моем возрасте начать играть хард-рок – это безумие. Я отвечаю всем, что это не беда. Лучше безумным быть, чем делать глупости. Ведь глупость – признак недалекого ума. Посредственности не способны на безумие. Поэтому за комплимент считаю я, что сумасшедшим называют меня умники. Лучше безумным быть, чем делать не свое, что заставляют делать обстоятельства, что заставляет делать трусость и ее родные сестры, осторожность и мечтательность. А еще признак недалекого ума – всех осуждать, себя считая самым умным. Пусть лучше буду сумасшедшим я, друзья, пусть лучше буду творчески безумным. Существенном и важном, существенном и важном, позабыв о суете, доктор Волощук СД, с вами говорит стихами, существенном и важном, доктор Волощук СД.